Так, играем гамму по-новому. Разберем ее на примере гаммы ре мажор. Значит, играем ее в одну октаву. Первую нотку теперь мы просто проводим длинную. И кончиком смычка доигрываем гаммочку. Пришли в тонику, также ее долго протянули. И у колодочки спускаемся. Еще раз. Играли несколько раз. Дальше. Опять же, первую ноту длинную, ре, тонику мы проводим длинным смычком. Остальные ноты играем по две легато. Заметили, да? Тоже все верхней частью смычка. И третий вариант. Также проводим тонику длинным смычком. Все остальное играем на легато всем смычком. Конечно же, обращаем внимание на свою интонацию. Вот, поиграйте, пожалуйста, так.